Як і чому живуть люди у затворництві? Про це сьогодні відзеркалення. У нас у гостях лама Оєзер Юрій Воцехівський. Власне, ви з України, при цьому ви послідовник буддизму і живете у затворництві. Розкажіть, будь ласка, от чому ви на це йдете кожного місяця, буквально? Правильно? Е, якщо можна, я буду розмовляти російською. Е, Пожалуйста. Е, е, я би сказав Каждый год я стараюсь половину полгода, шесть месяцев проводить в индивидуальных практиках, в затворничестве, вот, и стараюсь это делать в Гималаях. Вот, там, где я, собственно говоря, проходил обучение, прошел свой традиционный ретрит. Вот первый, собственно говоря, после чего я… Ну, те люди, которые видят во мне помощника на духовном пути и в то э, степени учителя, они считают меня ламой, вот. И я имею, для них имею как бы аутентичное право так называться, потому что согласно моей традиции, э, той линии, которой я принадлежу, вот, я выполнил все эти необходимые условия, практики, вот. И? Та жизнь, в которой вы жили еще 10 лет назад, вы от нее отказались. Почему? <зывающие> Все очень просто. Здесь, как бы, нет общего правила для, общего для каждого человека. Каждый, так сказать, видит эту жизнь индивидуально и это нормально. Это нельзя уравнивать всех в отношении к жизни, к, к тем вещам, которые человек делает. В данном случае, что касается меня, это м, на определенном этапе я м, ощутил чувство неудовлетворенности от того, что я делаю, почему я так живу и зачем вообще, что будет дальше. Вот, то есть те вещи, которые предлагала мне э, социальная программа э, в социуме. Вот то, что, так сказать, я мог подчеркнуть в наших, от наших мирских учителей там и все остальное, оно меня не удовлетворило. То есть возник некий такой какой-то тупик, вот ты понимаешь, что жить нужно, а вот зачем, ты не понимаешь. Ну то есть как бы цель потерялась. Вот. И это, в общем, достаточно такое не очень приятное состояние, потому что ты как бы перестаешь радоваться жизни. Вот. Но у многих людей так, они вот просто идут, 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 ну, и практически не видят цели каждый день на работу, с работы домой, спать потом опять, утром на работу, опять с работы домой и спать. Да, как бы для большинства людей это так, и здесь, опять же, ну, как бы нужно с уважением относиться к любому опыту. Почему? Потому что на самом деле как бы нет разницы между там, мирской и духовной жизнью. Мы все живем в каком-то континууме, в каком-то пространстве. И, так сказать, просто э, сколько времени внимания в нашем сознании занимает там духовные какие-то вещи или условно мирские это индивидуально ответить на этот вопрос обычными понятиями нашими мирскими невозможно. Почему? Потому что, э, как бы, ну особенно в нашей традиционно христианской стране присутствует такая, так понимание, что мы живем один раз, вот. И с этой точки зрения такие вопросы, ну ответы не берутся, потому что нету как бы опорных понятийных моментов, с помощью которых мы могли бы понять, почему так происходит с нами, почему один живет так, другой живет так, третий еще как-то по-другому. Ну вот изменился ваш уклад жизни, опишите, какого он сейчас? Сейчас в основном как бы, я веду не, не, социальную жизнь. Ну, то есть как? Это не означает, я пытаюсь быть сейчас откровенным и честным в том плане, что как бы, я ее не отрицаю. Я, так сказать, член общества там, и позиционирую себя, не, ну, будем так говорить, не противопоставляю себя никакому из там есть Украина, есть какие-то там другие страны. Я много путеше... То есть гражданин мира. Да, да вот то есть я себя говорит. считаю просто да гражданином мира, то есть как бы не противопоставляя себя ничему. Да, есть физические какие-то особенности там белой расы, да, условно белых людей там и других, но это, так сказать, не важно. Это точно так же, как я сегодня одет, так у вас другая одежда, вот, ну и не более того. Вот. Что касается моего образа жизни, то в этом плане я же говорю, то есть у меня нет отрицания никакой так сказать, части проявленного этого мира, просто внутренний настрой мой, он так сказать, в подавляющем своем количестве времени он носит духовный характер. Имеется в виду, что как бы, в основном я думаю о том, ну, как бы, о том, почему мы живем, зачем, почему мы такие, куда мы идем, что можно с собой сделать. Вот, то есть как бы ответить на все глобальные вопросы вообще. Ну, то есть как бы э, с точки зрения вот, тантры и йоги как таковой, вот, последователем чего я являюсь, нету там правильных вопросов, неправильных, там, глупых или умных. Любой вопрос имеет место быть. Вот. И любой, точно так же, как любой человеческий опыт, э, требует уважения. Вот. И с точки зрения там, моего понимания той же йоги и тантры и э, любых, э, так сказать, духовных систем, они все имеют место быть. То есть одна не лучше другой. Здесь просто имеется в виду, что мы в силу каких-то своих особых предрасположенностей вот почему-то обираем что-то одно. Вот. То есть сегодня мы там одели одно одну одежду, да, там завтра другую. Это не означает, что одна лучше другой. Просто есть некие особенности, в зависимости от которых нам просто удобнее читать этот мир. Понимаете? Но вы нашли ответ на вопрос, для чего живет человек? Да, для себя я этот ответ нашел, вот, и он. Э, так сказать для меня это очевидность я не я не на как бы не навязываю свое мнение почему потому что здесь как бы право каждого обрести этот опыт и понимание просто субъективно я могу ответить я вижу э, вообще любую проявленную форму жизни в том плане что она духов, лежит в духовном аспекте. То есть как бы, по мере того, как человек решает свои проявленные физические потребности, вот, рано или поздно он приходит к, к осознанию и потребностей более высокий в плане том, что человек начинает себя осознавать чем-то больше, чем просто его физическая оболочка, чем потребности биологические потребности его тела. Вот. Ну, мы не будем сейчас. Почему это происходит? Ну, в, в данном случае имеется в виду некая самоидентификация. Вот кто я? Просто какая-то стриженная обезьянка, вот, или же что-то большее. Вот. И тут опять же здесь нету как бы высоких и низких, то есть вот в этом континууме духовной эволюции мы все как бы что-то одно и то же, просто кто-то находится в стадии ребенка, кто-то находится просто в более взрослым стадии своей эволюции, вот. И здесь некорректно говорить, что кто-то там умный, а кто-то глупый. Точно так же, как мы не осуждаем детей за то, что они чего-то не знают, а мы, потому что мы знаем, что да, человек подрастет и все, всему свое время. Вот. И я считаю, что желательно, если бы так сказать, люди так относились к мнению и потребностях других, наш бы мир был бы немножко лучше, чем он есть на самом деле. В Тибету недавно было приковано внимание всех средств массовой информации мира практически, потому что там Далай-Лама вот уже по сути, не играет той роли, которую раньше он играл. Он, как в нашем миру говорят, ушел в отставку, можно сказать так. И после того, что там происходило еще с 1959 -го года, когда он бежал из Китая, и именно в Тибете было изгнанное правительство, что поменялось именно сейчас? Почему вот именно в этом году произошли такие перемены, что Далай-Лама больше не политический лидер Тибета, он теперь только духовный наставник? Ну, здесь немножко, чтобы понять, ну, будем так говорить, более корректно ответить на это. Я, конечно, не политический этот, но поскольку много времени провожу именно там, то понятно, что какая-то информация доходит, и особенно как бы когда ты общаешься ну, с людьми, то все предстоит, истина, да, какого, типа, немножко в, не в том свете, в котором зачастую мы, так сказать, получаем эту информацию от средств массовой информации. То есть, чтобы понять, что произошло сейчас с Далай-Ламой, нужно, ну, нужно понимать, что вообще там происходит в том регионе. Это Индия, Непал, Тибет, сейчас Китай. Вот. И на, на сегодняшний момент, как бы, это. Эти восточные страны, они все сейчас как бы переживают некую такую демократическую революцию. То есть правящая партия сейчас в Индии, это уже не партия хинду. Ну то есть как бы уже э, принадлежность партии определяется не по религиозным каким-то признакам, а по уже условно так сказать демократическим. Э, Непал перестал быть королевством. То есть сейчас там парламентская республика, вот, ну Китай там особый какой-то случай. Но ну, я имею в виду, что э, Далай-лама, э, правительство вот Тибета традиционное, оно было таким каким-то особым, вот где Далай-лама носил функции некого. Э, социального лидера, вот, политического лидера. Функции же духовного в основном принадлежали так называемому панчен ламе, или его еще называли таши лама. Вот. На сегодняшний день там в связи с вот этими неразберихой в изгнании, э, так сказать, аутентичного, будем условно говоря, правительства Тибета в Индию, где оно сейчас как бы находится, в, ну сейчас два правительства Тибета, одно, которое правит автономной вот этой областью, которая сейчас в составе Китая. И второе — это правительство в изгнании до недавнего времени, возглавляемое Далай-ламой. Вот у них была немножко вот эта проблема, они где-то условно потеряли своего Панчин-ламу. То есть, эм, если вы знаете, Далай-ламы, там Панчин-ламы, как и другие ламы, это, так сказать, так называемые ламы-перерожденцы.